Меня зовут Ксюша. Говори Меня зовут Ксюша, это Лиза. Здрасте. Мы будем сегодня делать открытие новой куклы Monster High. Наш Room Collection. Двое, как вы знали, Хитберс и Эби Банамейбл. Немножко о коробке вначале. Здесь на английском написано Hitbirds, Man Label. Камера не может это снимать. У нас таблет вместо этого. Очень хорошо, но не может это снимать. Самые куклы. Мультяжные их изображения. Монстер Хай надпись. Герб Монстер Хай и цена. 250 шекелей. Забыла сказать. Мы в Израиле. Сейчас где? На... Не на русском говорят. Не все. Здесь. Немножко о них все это. Сейчас она расскажет вам. Лиза, потом да. Домино у нас, простите. Ладно. Вот наш портрет Аби Банале и Хит Бернс. Будем открывать их сейчас. Здесь немножко о домоводстве. Как они стали, как они выбрали домоводство. Ну, конечно же, есть всегда причина, что они все остается. Давайте открывать. Извините, у нас таблет и то кукла падает. Но кукла закрыта, так с ней ничего не случится. Вот здесь. Все так. Давай открывать. Нет. Ну, хорошее качество должно быть. Всё, вот так не уходит где ножницы? давайте открывать клапаны от здесь извините но мы очень должны эту коробку для следующего уровня До следующего видео дура до следующего видео monster хай простите это моя лучшая подруга Вот, давайте откроем. Расскажу немножко, где коробки. Да, давай рассказывать. Здесь Бёрнс, Как всегда, у Хит Бёрнса у мальчиков есть больш, очень широкая подставка. Давайте открывать. Давайте открывать. Подставки по. Давайте вначале из подставок, как всегда, Лиза. Хорошо. И и Атериофаннини. Бэм. Простите, что мы на иврите, просто мы привыкли. Мы здесь уже из детства живем. Я да. вообще-то родилась в Канаде, она в России. Какая Россия? Я тут в Израиле родилась. Да, но ну, знать русский. А мой папа родился в Баку, если кто-то спрашивает. А мама в России. Они встретились. Вот сегодня... такая подставка у них. Вот у Хитта Бернса. Замолкни. Вот давайте присоединять. Вот давайте издалека. У нас видео такое. Вот так. Вот так. Сделали одну подставку. Сейчас я на подставку. Ой. Вот. Ты будешь Эбби открывать или Хита? Я буду Хита. Хорошо, я Эбби. Вначале давай дневничок им покажем. Так, у них должен быть зрители, и если вы спрашиваете, это первый наш шоу. Не, не мое. Вот здесь видно, кого, кого страничка, вот здесь. Не Хитина, хитина. у него сожган... сожгано, сожгано все. А у Эбби здесь снежинки. Красиво, правильно? А, вот. И, ух, так, а, вот так. Здесь Хитина. Здесь никого, здесь... Все, здесь немножко... Вот, здесь на русском. тут серьезно, здесь на русском. Ладно, здесь на русском все написано. Тут на русском Вот две подставки наши. Хита, она большая. Вот. Можете сравнять. Хорошо, давай. Вначале Эбби. Расческа одна, что хита у него волосы потом расскажем. Волосы не очень такие, пластиковые. Хорошо, мороженое что-то. так хорошо, нам не нужно. Давай открывай. А, да. Открывай ты, а я вот это буду открывать. Простите, у нас здесь проблемки немножко. Давай, дай мне. Школьный, бери быстрей. Как От его открывать? А, я его поломала. Мы поломали чай, кажется. Нет, не чай. Дай мне. Простите. Все. Это мясо или... Нет, это лучше. Это вот такое. Потом расскажем все. И если вы хотите узнать, Давайте вначале... что Абин Полулайт это юный парень, можем показать ее другую версию. Вот это фотосессия. Да. Пока я Эби. вначале будем открывать. Мы ее не показывали. Извините зрителям. У -у -у. Я просто была с папой. И с подругой. Не очень такой. Ну, из подружкой. Не со мной. Вы пригласила, но папа хотел только эту подружку. Он сам хотел. Он сам. Я бы была была. Ксюша. Нет, просто не были подруги в то время. Мы поссорились. Да, мы не были. Ты, ты могла меня взять просто. Нет, не все, нам осталось только э, сзади и все. Давай. А вот. Ты потом хита, ты знаешь. Я вам покажу еще одну куклу от коллекции новой Monster High 13. Желание. Она говорит всегда 13 год. Я перепуталась. Ну, ох, ох ты. Эбби вообще крутая. Рука как у Фрэнки, сказать правду, поломалась. Давайте пока это снимем, чтобы хита потом легко было освободить. Сделать а, вот такая Эви совершенство. Открывай хитовка. пока. я ее ставлю на подставку, будем на них делать видеообзор. Мы на следующем М-шоу будем делать Монстр Хай. Играть в них. Мне наши сестры будут играть. Да. Твои э, близняшки. Да. Что Такие же похожи такое? на меня. Одна похожа на меня, а другая на нее. Не очень так блондинка. Вот достала меня она уже Мне тяжело открывать хита, но я попытаюсь все равно, потому что это шоу писал. Да. Такой бизнес Так, так это хита. Вот давайте их выбираем. Ножницы взяла, так Ксюша. Ты хочешь что? Я их постоянно... Я всегда с ними открываю. Вот. Она такая красавица. Ксюша, помоги мне. Ой, ты Ты, что? Ну, ты не хочешь его открывать? Я не могу. Ты, ты он так. Ты похож на балерину. Это дома, он, это домоводство, значит, можно как дома хочешь. Открыть тебя все? Да. все. Только жопу. Она будет на него делать тебе обзор, а я на Эбби новый если она хочет. Она захотела. Но я буду играть парнем. Хорошо. Давайте открывать пока вещи. Я поставлю, чтобы вы могли любоваться на него. И на Эбби И на нашу и, на Эби. Не могу ее поставить. Она без подставки. Дома остановлю. Что же делать бывает? Так у него ноги такие недержанные. Хорошо. Мороженое. Так. Лезать. Нет, смотри, вот так. На следующем видео мы будем делать видеообразовые Эдрин Эвел Photoshop. И еще кого-то. Подумаем. Открывай. Ты правда тут Да. Отстань, Лизка. А это не стоит денег? Нет. Я, все, я уже справила. Хорошо, пока. Все это... Да, я тебя открою. Это больше похоже на Спайдермен. Ну да, как бы паутина. Давайте отложим. Круто о нет, пусть, пусть нам все сумел. давайте сложим короб... коробки туда. с ножницами нужно здесь оставить давайте Палочек. рассказывать это нет посмотрите на кукол в вначале у них в этой коллекции очень много я могу сравнять вам с, с кем то из этой коллекции Лагуна Блу Классрум Коллекшн. Вот она такая. Она из... Э, как зовут? Из этих. Ну... Из этих. Ну, из этих. Не важно, из биологии. Из биологии, значит. Из биологии. Простите. Прости. Хорошо. Сделаем видео в начале о что Эбби. Как думаешь? Давай, давай. Давайте вначале, что с ней шло. Дневничок, что чтобы, чтобы что ставить апотеки. Извините, у нас что-то смешное дома провели. Простите. Простите. Хорошо. О, мы с такой же кофе. Хорошо. Дневничок. Чтобы запасывать, записывать, записывать э, рецепты. русский здесь есть, конечно же. Вот русский язык. Мы не будем в этом видео это читать. На следующем. Хит. Постараемся хоть. Да, хоть постараемся. Хорошо, давайте делать обзор о пироге вначале. Он в форме паук, там паук, здесь Эбби держала здесь Хит, Видно же. Ну что сказать. И серенькая тарелка. Сейчас, сейчас. Какой-то. Это похоже на большой мороженое, которое у нее, у него посередине такой глазик, цвет зеленый. Сейчас. Вот такое молоко зеленое Каски. и котел. С... Больше похоже на сыр для меня. Хорошо. Сейчас. Это вилка в э... ру... форме руки. И вилка в форме когтей. Э... Мама, как его зовут? Эм. Лос. Форма. И мы не помним. Кость. Кость. Вот. И черные подставки с черной одной расческой. Давайте Хорошо. Надо прощаться уже. На следующем видео будем делать обзор о Эбби Бену Лейбл и обзор об Хити Берсте. Хити Берсте. Еще раз повторяю. Ну, давайте прощаться. Мы с Эбби прощаемся. Канал Ксюша Трофимов.